Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем делать поделку «Сказочную птичку» из природного материала. Для этого используем одну маленькую сосновую шишечку и одну побольше сосновую шишку. Ребята, посмотрите, на маленькой шишечке остались небольшие веточки. Это нам послужит клювиком нашей замечательной птички. Также у меня сохранилась веточка семена клена, которая также послужит хвостиком птички. И если у вас есть бусинки, то мы делаем с помощью пластилина глазки нашей птички. Берем совсем немного черного пластилина, вставляем между шишкой и насаживаем по бусинке. Это у нас будут глазки. Вот таким образом мы закрепили. Пластилин раскатываем в небольшой жгутик и закручиваем в пластилин наши бусинки вот таким образом. Ребята, также мы проделываем 3 раза, чтобы получился красивый хохолок. Вот таким образом мы еще раз повторяем и закрепляем на шишке. Вот такой получился у нас красивый хохолок. И сейчас мы прикрепим на шишку. А также возьмем кусочек желтого пластилина и сделаем шею. С помощью пластилина закрепляем на шишке голову и туловище. Вот так у нас получилось. А также теперь возьмем семена и прикрепим к маленькой шишечке с помощью пластилина. Можно еще добавить несколько семян также на пластилин, чтобы получился красивый и пышный хвостик. И также с помощью пластилина укрепляем на шишке вот таким образом. Вот так у нас получился хвост. А куда же нам прикрепить нашу красивую поделку? Ребята, вот такую берем веточку, также аккуратно лепим на нее пластилин и сажаем нашу птичку. И можно взять любую подставку, также крепим на нее пластилин и укрепляем нашу поделку. Ребята, на ваше усмотрение можно эти шишки раскрасить гуашью, чтобы птичка была яркой. Ну и в натуральном виде наша поделка очень красивая. Ребята, пробуйте, мастерите, и у вас все получится.